То, як Моноліт і Португалія. Це ну, взагалі трошки різні горизонти, якби як ти потрапив до Португалії з, -з Моноліта. Через е головного тренера в «Моноліт» і директора в «Моноліт» е Ігоря Інач Єрмако. Це якась умова між клубами? Чи розкажи детальніше, будь ласка? Вони составили договор. подписали его два клуба ФК Монолит и футбольный клуб Фатима между собой, чтобы с футбольного клуба Монолит игроки ушли на просмотр Фатиму в портуале. В первом сезоне первую половину сезона я отсидел на скамейке. Тренер не доверял. На, на второй круг он мне доверил, поставил в основе, и я как раз забил. И до конца сезона за 13-14 игр я все мячи забил. Это да. а в предыдущем сезоне? в этом? сезоне 10 мячей вместе с кубком за 15 игр, где-то так. А в Украине на перегляд, в каких клубах, может быть, в домах был как раз перед тем, как улетал в Португалию на в заре. На тот момент это была зима и был очень сильный снег. Снегопады шли и были не было условий для игры на улице. Мы тренировались в зале около недели. И нам сказали тренера, нет смысла вас держать на данный момент, разъезжайтесь по домам. Мы вам перезвоним, когда условия погодные будут лучше, чтобы тренироваться. И не поступило ни одного звонка. в тижней тому появилась информация, что в португальских СМИ, что такой-то нападник там Разрывай контракт с Фатимой. Что осталось? Что ты три роки был в Фатиме, да? Что осталось? Что Я не хочу сильно это афишировать, но просто возникли финансовые трудности с клубом. А сейчас ты в пошуках клуба? или клубы в пошуках Тебе? Наверное, все-таки второй вариант. А кто самый в пошуках тебя? футбольный клуб Маритим, Брага, Эшторил и недавно мне предложили в, в первую лигу в Украине. Футбольный клуб Рух. Для меня главное, чтобы в контракте было прописано, чтобы я играл определенное количество игр. Потому что для меня на данный момент практика – это самое важное. С ему у Маритиму есть третья лига, и команда есть в третьей лиге, есть в, во второй лиге, в первой, и в премьер-лиге. Если я не буду играть в первой, я буду играть во второй. Соответственно, и так далее. Я не буду останавливаться. Я постоянно буду в тонусе, постоянно буду играть. Потому что меня это очень радует. Наверное, все-таки Брага. Брага – это Еврокубки. Это много шансов. За Брагой много следят. Чему тебя записывают и говорят на тебе Жека? Ну, когда я прилетел в Португалию, им было сложно выговаривать мое официальное имя – Евгений. И я думал, зачем ему усложнять жизнь. Просто пускай будет Жека, и она так ко мне приедет. Ты схожий уже трошки на португальца. Меня там не различали. Я когда с друзьями пошли играть в бильярд, и я как раз был с Владиславом Стромухом и парнями с «Фатимы», и как раз там был Данташ, и мы пришли. И получается, мы все компании пришли, они начали играть, и к нам подошли парни поиграть э, тоже в два на два, типа друг против друга. И один из них начал со мной говорить на портуальском. И я не знал, что он спрашивает, но он спрашивал, откуда этот парень Владислав Стромаух. Но я на тот момент не понимал, и это было очень смешно. Я не знал, как себя вести просто. В Портуале все условия созданы для футбола, а вот в Украине люди тренируются на асфальте, чтобы просто было. Чтобы просто была вторая команда молодежка. В Портуале это не так. В «Портуале» очень серьезно относятся к тренировочному процессу и вообще к подготовке. Это то, что увидел в Украине и в «Портуале» — это земля и небо. Даже в Третьей ли. Если бы Месси, Иньеста и Шакири были бы в Украине, они бы не стали футболистами просто. Они бы по росту не подошли, еще чем-то не подошли, 30 метров не быстро бегут и так далее. Когда я был в, в Украине, то есть мы стирали все вещи сами, то есть всю экипировку сами, но приехав в Портуале, я очень удивился. Первым, когда я приехал на стадион, это тому, что там все лежит разложено, ты берешь это, одеваешь, тренируешься и после тренировки приходишь и все слаживаешь, они стирают и на следующую тренировку ты опять приходишь и все постирано, все очень хорошо. И по условиям в, в Португалии очень хорошо, есть своя гостиница, есть поле возле этой гостиницы, оно было сначала натуральным. Но из-за дождей и погодных условий там э, постелили новое поле за два месяца. За два месяца новое синтетическое поле. Но планируется его перенести ближе к основному стадиону, чтобы люди смогли смотреть на тренировки. А зі збірної не виходили на контакт з тобою, з молодіжною? Ні, Можливо, Руслан Рутань вийде на контакт. Будемо дивитися. буду дуже рад. Ти готовий перейти до українського? Конечно, з удовольствием. Тоді наступне інтерв'ю українською. Добре.